Карточки. Набирайте себе людей, которые Показать денег хочу. Нет. Тут еще есть, короче, сейчас мы скажем, потом пусть меня набирают. Ты знаешь, как маршмеллоу переводится, да? Я думал, это фамилия какая-то. Дима решил все задавать этот вопрос. Елена знает? Она что, ответила? Я сделал несколько подсказок, она в итоге угадала. С зефиром что-то связано? С сахаром? Маршмеллоу?